Сломался мой внутренний стержень, который так нравился мне. И вот я лежу без одежды, а стержень остался в тебе. Снаружи лежал тебе обломок, что гордостью раньше звалось. В себе, что лелеял с пеленок, и точка отсчета, и ось. Ты куришь с лицом безмятежным, уходит надежда, как дым. Зачем еще вечером снежным меня ты сравнила с другим? Ведь он и спортсмен, и красавец, физически развит, не глуп. Порывистый точно испанец, так по-кавказски не скуп. Наверное, сам виноватый, тебя в зоопарк не водил, всегда был небритый, податый, так часто и глупо шутил. Желанием твоим был небрежен, в постели был хладен, как труп, всегда нерешительно нежен, а он восхитительно груб. Короткое летнее счастье мелькнуло и тотчас ушло. И вот снегопад и ненастье мое постучались в окно. И мысль, паскудная дура, а так ли уже хороши мои лицо и фигура, а также порывы души. Как ворох ненужной одежды, лежу, привалившись к стене, сломался мой внутренний стержень, навеки остался в тебе.